Ничего личного, чисто зеленый бизнес. Э, смотрите, э, к сожалению, зеленые гниды выстроили бизнес на продаже свободного выезда со страны. Бизнес на э, уклонение от мобилизации. Смотрите, Крупас МСЭК сидит, Борисов военком Одесский сидит, а дело их живо. Э, ценник на нелегальный выезд со страны в среднем 10 тысяч долларов ценник на оформление инвалидности от 15 до 25 по разным условиям китков на этом рынке больше 50 ко мне регулярно обращаются люди проверь нам сделали документы справки я проверяю это все фуфу -фу ни в каких реестрах, нигде его нету. Ну, то есть... То есть деньги. Бабки берут, а деньги э, забирают, а вопрос не решают. Дай да. Я да. А, если вот это вот законопроект Павлюка, он направлен на две вещи. Первое, усилить поток людей. И второе, поднять таксу. А, я скажу так, смотрите, что они делают. Они фактически выпихивают людей. Вариант такой. Тот, кто богатый при власти и так далее, ничего им не угрожает, выезжают как хотят, гуляют как хотят. Один пример вам приведу. В парламенте есть коллега этого Павлюка. С Тернополя такой народный депутат Владимир Гевков. У него есть брат, тоже там комик, артист, тоже из Тернополя, депутат Тернопольского горсовета, Вадим Гепко. Значит, позавчера его супруга публикует в ТикТоке, я вчера целое видео снял на Ютубе, можно зайти посмотреть, моральность нардепов» называется. И она публикует на ТикТоке видео. Тусе в Занзибаре. Море, океан, обслуга, этот гевка с стаканом виски, с сыном танцуют, радуются, все. А Иван Петросемен в это время гибнут в Курской области, там на Запорожье, на Донецком направлении и тому подобное. то есть у них проблем с выездом нет. А тот, кто не хочет в тюрьмы ТЦК или э, на утилизацию, ну, на фронт, он должен продать и хочет выехать, он должен продать квартиру, машину, дать взятку, чтобы этим гелкам было за что в Занзибаре тусить и выехать за границу. Это их не чисто, их не бизнес, и вот эта павлюка, ну вот эта вещь, это по подгоняет э к коррупционному решению вопроса, также подгоняет решение кабмина. Который... А об этом тоже хотел я сказать и напомнить, что они закрыли вот это все катавасию под названием шлях и в общем-то теперь она уже Ни не они работает. Они закрыли не шлях, они его сузили. Почему? Они там, вот я видел, очень сильно сузили практически. они она... Практически они сузили его, чтобы, опять же, э, как там Игорь Валерьевич говорил, э, Каламойский, э, касса, чтобы очередь стекалась на одну кассу. Э, они сузили для водителей, хотя э, сами нардепы признают, что их коллеги вывозили десятками. То есть вот выезжает нардеп и каждый раз с новым водителем, а водитель остается за границей. Да, но я хотел бы внести правку. Есть же официальное заявление Министерства общины и территории. Они сказали, что они четко сформулировали а, мысли по этому поводу. Они закрыли систему шлях, через которую до вчерашнего дня там имели возможность выезжать за границу водители гуманитарных и медицинских грузов. И теперь все... Абсолютно все, они повторяют об этом и настаивают, будут все выезжать на общих основаниях. А на общих основаниях это огромный факт, правильно? Конечно. Конечно, это раз. Ну а Минкульт еще и закрыл, вы сказал, не будем давать артистам и журналистам. Да, это, я... кстати, меня удивило, да. Потому да. что многие не возвращаются, представляете? Да, многие не возвращаются. Ну вы знаете. По поводу журналистов-коллег, ну у меня двоякое, ну такое отношение. Я когда посмотрел эту пресс-конференцию 24 февраля Зеленского, а после вот этот запрет думаю, ну наверное так вам и надо, по крайней мере тем, кто был на этой пресс-конференции, потому что э, толпень людей, которые считают себя журналистами, не один. Ни один не задал ни одного серьезного вопроса. Не по мародерству, не по э, силовой мобилизации, бусификации людоводства, не по тюрьмам ТЦК, не по политическим преследованиям, не по санкциям. Хоть бы, хоть бы кто-то встал и спросил, а что это было с санкциями, что в Юры Бойко который в Соловьево в эфире «Стурм на Киев» комментировал, у него медальку забрали, а облгазы оставили. А Свете Крюковой, которой, кстати, сегодня день рождения, с чем, с чем ее и поздравляю. Это поздравляю. Да, 24 пункта, ну, вот таких вот, понимаете? То есть скоро пешком нельзя будет по Киеву ходить. Никто, ни один. Все сидели, молчали, все задавали чуть ли не заранее подготовленные вопросы. Стояла с плакатиком супруга Камбрига Белецкого, Таня Даниленко. Стояла, стояла, простояла всю пресс-конференцию. Никто с тех, кто называет себя журналистами, не сказал, ну мы дайте Тане, ну там слово. Ну вы же прекрасно понимаете, что все это срежиссировано, то, что я смотрел. Да нет, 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 тогда нет, люди, почему эти нет, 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 ну, в данном варианте мы же говорим о вообще журналистах, потому что большая часть приглашенных на эту пресс-конференцию это были те, которые на подсосе так или иначе украинской власти, они этого даже не скрывают. Но я хочу напомнить, что Минкульт, который выдал вот это вот решение, что там, по-моему, с 3 марта не будут никого выпускать артистов и журналистов, так вот они сказали, что в 2024 году более 500 человек Понятно, артистов и журналистов, которые получили разрешение Медкульта на выезд, не вернулись. Ну и поэтому, типа, нацио-полиция возбудила уголовные дела. Там на каждого висит что-то, и с каждым будет отдельно разбираться. Но так или иначе, это их сподвигло, принять такое решение: в какой стране мы живем? Вот я не хочу употреблять определенные исторические термины, которые так или иначе напрашиваются. Но. Расслоение общества, это может привести, в конце концов, рано или поздно, тоже эффект, как я говорю, всегда сжатой пружины, к серьезным проблемам внутри страны. Я, я думаю, что наша власть строит свой, свою берлинскую стену, строит свой концлагерь, Э, имел честь когда-то э, дружить. Я думаю, и вы э, знали известного историка э, Царство Небесное, э, диссидента Валентина Мороза. Да, я знаю о нем, да. Я лично с ним не знаком, только. А я был знаком лично имел честь всего. во времена советского режима, он написал, э, находясь в лагерях, как политзаключенный написал книгу. Репор репортаж из заповедника имени Берри. Э книгу современной Украины можно с уверенностью назвать репортаж из заповедника имени З. Вот. Да. Кстати, вот все только усугубляется. Кстати, вы видели новость? Какую? Вы, вы новость видели? Какую? Зеленым дуполызом броню сделали. Все вот эти участники телемарафонов или других медиа, которые э, зализывают зеленые зады, они все получили бронь. Ты, Микола, иди воюй. Українець, який там службовець, селянин, робітник, підприємець ти йди воюй, а жополізи получать бронь. Класний підход. І сам вішенька на торті, що бронь получають компанія Кінокіт, компанія близька, і по факту є компанією Кирила Тимошенко. одного из столпов зеленого режима, они тоже получают броню, и у них все прекрасно.